погасли. У меня видосик, кстати, есть. Ну, я там смонтированный видосик, но я этого самого. Юбрика тоже с бабахи в ходу эй, сдалека эй. снял. Лампочки нету. А? Лампочки нету. Я понимаю, что лампочки Ой. Ой. Покадите-ка стреляйте. О, пожалуйста. Блядь, ну нам тут срака сейчас. Мгновенно. Вони тут давлять жорстко. Mm -hmm. Я тих двох G40 держу на підхваті А Т10 неприємно, що він тут збоку. Дай бог може сейчас наші додумаються його розкумарити. О, ну почти, почти, давайте, пацаны. Не, ні, ты не, не рискуй, тебе осталось чуть-чуть хп. На потом поживий. Може, ну, може потом пригодиться на краю десь світонуть уже. А сейчас пока десь приживись в кусту. и так постоянно в свету не исчезают А что, по твоему засвету отрабатывали? Ну, 250, наверное, 200 метров 2250, наверное, из... 2200 моих их свитаны кого-нибудь. <плес> а, <плес> а, ты ее поздно стрельнул. Грилив забрал. Муратика. Я только свился на него. Не, не, не рискуй. Стой, дивись так-то и все. Светятся и слава богу. Сейчас мы их трошки, может, еще подрубаем, потом лишь безопаснее будет.

Ребятки уже гонку продавили. что ожидает Кобра? Она должна была в паре с Батчатиком рвануть, а не стоять тут. Ой, что там, выехал? То есть я отвлекся. что наша Артаны? Хочет покошмарить того, блядь, джисорика, кто там еще остался? Там же их можно так закошмарить в ужас? Я бывало туда приеду, на пата не стану, все красиво. Ну валять мы там, блин, артиллерии. Откуда она там выезжает, стрелять? Снизу или что? Там уж не мне кажется, что ты сделал. Четыре, шесть. ну неужели последний бой будет проигрышный? Это же некрасиво так заканчивать. Я поеду. Прокати чуть-чуть вперед. Прокати, прокати. Да я засвечу. Вон. А, ты не попадешь, Есть, что процентно. Есть! Ты побачив, який я микрончик с такой дальней дистанции гриля снял, это сказка. Это просто фантастика, блядь. Рандомный не перестает удивлять. То, блять, в упор хер попадаешь или пробиваешь. Ага. Mm -hmm. Ну, хоть будет пару видосов вырезать. То бывает, пару дней гуляешь, эфиры записываешь. Нема даже, что вырезать в ТикТок, выложить видосик. Потому что, ну, все жопа. Не, она не Вон! Ага успею свистеть 49 и 35 шутка 52 нет 49 АВМ 8 мы не играем на цифры я не вникаю в цифры с горем пополам статистику может сказать. А, сутка, не попал, и все. Линчик, привет. Мы уже шабашим, я крайний бой. Да, да. Последняя штучка для... Не, ну сегодня начинал играть пару боев на ней. Вроде и раскумаривал чуть-чуть людей, а все равно, ну, проигрыши такие были, за ужас. Читаю, був в стрим... О, ну слухай, ніхера себе п'ятька голди, це сказка Вон, засвітився так, да, він засвітився, але його не видно, блядь Я б Джесора розкумарив би добротно Там, так, да, там був п'ятька там на країні його навіть не бігли Ай, дружок, высунь свой хрюнчик. И в окно не видно, блядь, под углом стоит хата, в окно не бачу его. Ну слухай, блин, тупо натанковать, как ты говоришь, 8К. Бабаха слева. Их не бабаха слева. Я сложно возьму блин, я не бачу их не бабаху. А, подожди, подожди, подожди. Давай, иди туда до гриля, я вас укомплектую. А я понял, я прочитал, что надо было 10к. Обидно, конечно, что не дотянул. Но чуешь, даже 8к на танковать ну, тяжко. Даже на супер тяжелых танчиках. Не говоря, как я выполнил база на ИС-3 с двойным орудием. А, тупо залез в ямку и начала ему по стрелять. И 10 И так чудесно башня дали, кошетила все. И по-моему 10к на Давай, малышка, высунь свой бубенчик, га. Будь так любезна. А, ну, Я ну. тебе хэппи мил передам. Хэппи. Ну, ну что ты оце кайф ломаешь, га? Там уже Центурион подъехал, блять, Мне уже по нем скоро стрелять надо. А, да, это... а, так, я так понимаю, ты на Е3 именно танковал столько же. Е3 железяка, блядь, У меня кошмары, иногда даже кумпальчик его не пробиваешь. Ну вот единственный минус, то, что это просто-напросто ПТСАУ без башки крепко, в лоб крепко. До сих пор не вижу, уже давно она крепко в лоб. И на удивление так и остается крепкой. Что там, до затеха вылезла? Бо я в ту сторону не дивлюсь. Ого! Угу. Есть! Чисто случайно, уже ушла в инвиз. Да, я много. Ты еще, Ты даже выиграть можно. Ну, а, все можно. <реш> Главное, чтобы горку удержали. Я очкую. Если с горки начну спускаться, мне ж нема куда текать. Я просто мгновенный труп. Арта пытается закошмарить. Яга, ну не лезь, нахрен ты лизешь. Давай еще трошечки их покошмарим, а потом полезем. Май, ты почти фуловый, тебе хочется побыковать, ну блин. Папа тоже фуловый, но он не быкует. <реклама> <О, реклама> <реклама> будь фуловым на бабахе, это равно сильно, что ты шотный для кого. Меня, а на чем я сегодня играл на бабахе, или на чем? Ты еще сто арта сняла. Ага. Сука, так обидно было. Что вы там по-английски пишут, я могу? Сейчас это поражение подобное. Слуха, 9-10, мы потихоньку проигрывать начинаем, да? Я их попробую посидеть, но мне кажется... Не-не-не, подожди пока еще. Давай подожди, а, ты... Я туда, не до... я туда не достаю. Во а моя линия заканчивается обзором. Я на крайняк тут могу стоять, караулить, чтобы ДЗТХ не ломанулась, и все. А что ты о, не, о, о, не хочешь? О, джессор долазился, да? Отлично. Кра там, Пройди чуть-чуть вперед, ты там центрионок побачишь. А, mm -hmm. блядь, да, ничего. Ну, блин, ну тебя ОВЗ там чуть-чуть тесно. -чуть что наша сиська не хочет это ЦЦ 1 МК поехать? Где ты, друг? Ты ж почти бронированный. фуловый бронированный. Да ты фуловый вообще. Ты тоже фуловый. Я думаю, можно этого попробовать объекта Блять, мы, по времени не вытянем их разобрать. Даже если сейчас... Катина, дезотеку. Не, гараж сделай. Что не Ой. Ой, беда. Ой, беда. какие беда, катин, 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 катин. Ой, Даже смог. Ну, Блин. там. что 17 секунд, мама-мия! Такой бой напряженный, на ничьей и сойдется. Как, кашка. Кинь туда бой. еще 20 минут побуду. Полный бой, 15 минут Да я тоже сбил Ты сейчас сядешь в свои блицы калашматиться А кто там меня спрашивал? Печалька Ну что, Рика, давай, ну если будешь завтра заходь, хотя я не знаю, завтра если надо будет по делам поехать ну, если нормально, мы в часов 5 начнем стрим. Если не нормально, то, в часов, то в часов 7. Вот такие вот период. Добро, 8. давай, удачки. Все любят, друзья. Те, кто тоже поделился наши мультики. Давай тогда завтра, может завтра будет лучше.